Всем привет! Канал Математические эксперименты. Сегодня я хочу рассказать вам про умножение в конечных полях. Хочется разобраться в структуре этого умножения. Множество элементов, не равных нулю, с операцией умножения – это группа. Более того, это абелевая группа. То есть такая группа элементов, в которой есть операция, есть единица, есть ассоциативность и есть коммутативность. Как раз свойство абелевости. Из интересного, я хочу доказать, что в любом конечном поле есть примитивный корень, то есть такой элемент R, что его степени прибегают все ненулевые элементы конечного поля. Также я хочу показать код, с помощью которого можно заниматься факторизацией абелевых групп. Кстати, интересная задачка, как написать аналогичный код для неабелевых групп. И еще хочу рассказать про фундаментальную теорему о конечных абелевых группах. Про то, что все они раскладываются в прямую сумму группы Z на себя несколько раз и некоторого количества циклических групп. Окей, пойдем по порядку. Что такое группа? Ну вот здесь я нарисовал таблицу умножения в конечном поле F13. Нас сегодня интересует только вот эта часть таблицы умножения, не нулевые элементы. Мы сначала с вами изучили конечные поля, где есть две операции, законы ассоциативности, коммутативности для обеих операций и закон дистрибутивности. А теперь идем назад в сторону более простых структур, где есть только одна операция, которая обозначается, например, вот таким значком, где выполнен закон ассоциативности, скобки можно переставлять как угодно, и где есть единичный элемент, обычно обозначаемый как Е. Вот. И еще для каждого элемента есть обратный. То есть для каждого А есть B, что А на B равняется Е. Но я это всегда люблю формулировать уже в таком варианте. В каждой строчке и в каждом столбце таблицы умножения есть все элементы нашей группы. Когда группа абелева, возникает еще одно свойство. А на B равняется B на А. Это означает, что данная табличка умножения симметрично относительно вот этой диагонали. Хорошо. Теория групп, неабелевых групп, или вообще всех групп, эта штука более сложная, чем классификация численных полей. Поэтому я и выбираю такой путь. Сначала поля, потом абелевые группы, а потом вообще все группы. Хотя группы структурно описываются проще, меньшим количеством аксиом, законов, но их классификация гораздо более сложная штука. Ну вот такие факты. Задача классификации конечных групп закончилась вообще недавно. И работы по классификации конечных групп занимают 1000 страниц. Там выявлено 18 семейств конечных групп, а еще 26 спорадических групп, одна из которых имеет 8 на 10 53 элементов. И причем речь идет о простых группах, которые не раскладываются в произведение других групп. Что такое произведение, прямое произведение групп, я сегодня попытаюсь рассказать. В общем, конечные группы, их классификация сложная штука, но абелевые группы вполне себе нам по силам. В абелевых группах появляется этот закон, который сильно все упрощает. И когда вы берете, скажем, какие-нибудь элементы группы А, Б, С, Д и записываете вот такую штуку, да, наверное, надо было вот так написать. 2, 3, 4, 5, 6, 7. То в итоге в абелевых группах сложные выражения такого типа схлопываются до таких выражений. И вот здесь показан такой искусственный пример. Пусть А, Б, С, Д это простые числа. Давайте рассмотрим рациональные числа вот такого вида, где степени простых чисел это просто целые числа. Это простейший пример искусственной бесконечной абелевой группы. И в абелевых группах, по сути, все сводится к тому, что вы выделяете набор образующих генераторов и все элементы представляете в
в виде произведения каких-то степеней этих генераторов. Вместо произведения степеней можно рассматривать сумму. И когда вы вот для этого конкретного примера возьмете логарифм от элементов, то у вас получается запись через суммы. В принципе, тут можно сразу же перейти на абстрактный уровень и сказать, пусть вот это и это какие-то символы, и мы просто рассматриваем формальные суммы такого вида, которые складываются и вычитаются друг из друга по понятным законам. Сложение этих выражений – это как бы умножение в абелевых группах, ну а взятие минуса перед выражением означает взятие обратного элемента. Ну и здесь говорят, что такие слова, что если у вас есть пример вот такой вот группы, то на самом деле она изоморфна прямому произведению 4 копий группы Z по сложению. Значок Z здесь означает целые числа с операцией сложения. Про умножение мы вообще не думаем. Значит, важное замечание. В абелевых группах не так важно, что использовать, какой значок. Прямого сложения или прямого умножения. Это вы почитайте, пожалуйста, сами в Википедии, определение прямого сложения и прямого умножения. Я здесь коротко поясню, что такое прямое умножение, скажем, 4 групп. Это когда вы рассматриваете четверки и на четверках определяете операцию групповую таким образом. Значит, операция на 2 четверках – это четверка, состоящая из операций на этих 4 группах. Такая простая идея у прямого произведения. Ну, в абелевых группах это можно называть еще прямой суммой. Какие-то примеры надо привести из жизни. Ну, у меня только дурацкие примеры. Например, давайте рассмотрим группу поворотов на 90 градусов. Это будет группа из 4 элементов. Очевидно, там есть коммутативность. Поворот на 180 и поворот на 90 градусов не так важно, в каком порядке вы их выполняете. Суммарно будет 180 плюс 90 градусов. Или такой пример. Вот, множество состояний. Текущий месяц и мое состояние, сплю я или нет. Можно менять состояние, сплю я или нет, добавляя элемент sleep. А можно добавлять элемент month, чтобы увеличить месяц на единицу. В итоге вот такая штука, множество таких состояний с операцией сложения, это прямое произведение 2 циклических групп размера 12 и 2. Для неабелевых групп, которых мы сегодня не будем касаться, ситуация гораздо сложнее. Там значит, бывают ситуации, когда А умножить на Б не равняется Б умножить на А. Здесь я просто хочу привести пример одной такой неабелевой группы. Например, рассмотрим множество симметрий квадрата. Что можно сделать с квадратом, чтобы он оставался квадратом на том же самом месте? Мы можем его поворачивать на 90 градусов, на 180, на 270 и на 360. И еще мы можем заниматься отражениями относительно вертикальной и горизонтальной оси. Давайте их определим, эти операции, с помощью 4 функций. ID это и будет наш единичный элемент в этой группе. Он точку xy будет отправлять в точку xy. Поворот на 90 градусов делает следующее с координатами xy. А вот отражение относительно оси x, а вот отражение относительно оси y. Ну и что мы тут видим? Мы обнаруживаем, что рефлект v в квадрате дает e, единичный элемент. Вот такие вот еще обнаруживаем зависимости. Здесь мы обнаружили, что рефлект h и рефлект v коммутируют. Конкретно 2 элемента коммутируют. Мы посмотрели, чему равен rotation by 90 в квадрате. Вот, какие-то другие вещи мы посмотрели. И увидели, что рефлект v не коммутирует с rotation by 90. Вообще, мы в результате этих экспериментов поняли, что множество наших элементов представляет собой вот это вот множество. И как его можно описать?
Его можно описать таким образом. Берем xy, берем yx и добавляем знаки плюс и минус в самых разных комбинациях. Для этого мы выполняем функцию tuples, которая получает список из двух списков, и она комбинирует каждый элемент из первого списка с каждым элементом из второго списка. А потом мы выполняем операцию times в каждой паре. Вот в этой паре, когда мы делаем times, математика умеет умножать две пары. Тогда она их умножает просто поэлементно. Ну, вот такая интересная штука. Группа из 8 элементов, некоммутативная группа симметрий. И вот такие штуки анализировать, ну, вообще вот сделать классификацию таких вот штук очень сложная задачка. Именно поэтому сегодня мы занимаемся более простой штукой, таблицей умножения в конечных полях. Но давайте рассматривать не только конечные поля, но и еще такие штуки. Множество всех взаимопростых элементов с n. Когда n простое p, то это и есть элементы в поле fp, неравные нулю. А когда n непростой элемент, например, 25, это что-то новенькое. Вот. Например, есть 20 элементов взаимопростых с числом 25. Здесь вот среди них вы не найдете чисел 10, 15, 20. Хорошо. И вот я здесь определяю таблицу умножения на множестве элементов, которые мне переданы, по модулю, который передан в качестве первого элемента. Ну, проще просто показать. Таблицу умножения здесь я рисую не как таблицу, а как ассоциацию, association. Это то же самое, что и map C++ или хэш в Perl. В общем, это associative table. Такая структурка, которая позволяет по ключу быстро получать value. Например, gtable от двойки – это строчка умножения на 2. И она тоже устроена как associative table. И вот таким вот способом мы узнаем, чему равняется произведение 2 на 3. При этом в качестве элементов может быть все что угодно, не обязательно числа. И здесь я в этой вот функции gPowers выдаю степени числа. Например, степени числа 3. В той арифметике, которая задана в таблице gTable. Еще надо задать единичный элемент. Беру единичный элемент, записываю его в результат. Беру s равное a. Мы хотим взять степень a. И пока то, что я получил, не равен единице, я делаю умножение текущего числа s на a. Получаю следующую степень числа a. Ну и записываю эту степень в массив res, который потом возвращаю. Вот так вот получаются у меня степени числа. Все степени числа, пока я не добираюсь до единицы. И код для факторизации. Да, если кому-то не интересен код, то, наверное, стоит заглянуть в описание и найти там тайм-код для части, где я доказываю какие-то теоремы. А кому интересен код, давайте на него посмотрим. Итак, я основываюсь на глобальных символах gTable и junit. Я их не передаю в аргументах, мне так больше нравится. Хранить эти вещи глобально. В качестве результата функции factorize у меня будет следующая штука. Я хочу выдать генераторы, или образующие элементы, с помощью произведения степеней которых я могу получить все элементы группы. И я хочу каждый элемент группы разложить на произведение степеней. Может показать, как это все выглядит на примере. Вот так это выглядит на примере. Я возвращаю true, если мне удалось разложить все элементы на произведение степеней. И здесь я указываю, что мне удалось все сделать с помощью элемента 3, у которого порядок 4. Порядок – это степень элемента, который дает 1. То
То есть 3 в степени 4 уже дает единицу, и дальше все остальные степени по кругу повторяют элементы поля. Ну, точнее, группы, которую мы рассматриваем. И дальше я описываю разложение. Единицу не надо разлагать. Тройка разлагается в пару 3 в степени 1. Девятка разлагается в пару 3 в степени 2 и так далее. Ну, наверное, надо что-нибудь поинтереснее сделать. Вот. Здесь уже получается 3 образующих элемента. 5, 11, 13. И, скажем, элемент 47 записывается как 11 в степени 1 и 13 в степени 1. А 19, ну, вообще вот сложный такой элемент, который равен произведению 3 степеней. 5 в степени 3, 11 в степени 1, 13 в степени 1. Окей. В общем, Factorize Group делает поиск образующих и разложение всех элементов на произведение степеней образующих. У меня есть вот такой вариант Factorize Group без аргументов. Я его использовал здесь. В этом случае в качестве кандидатов на образующие берутся все элементы, которые есть в группе. А вот в этом варианте я беру только конкретные заданные элементы в списке ELS, и из них пытаюсь построить все элементы группы. Как я это делаю? Во-первых, получаю все элементы группы, взяв просто строчку умножения на 1. Дальше. Decompose – это и есть результат декомпозиции элементов в произведении степеней. У единицы нет никакого разложения, она сама себе единица. Base – это и есть набор генераторов, который я получу. И здесь будет храниться ассоциация генератор, его степень. Такие пары будут храниться в символе base. Итак, пока я не декомпозировал все элементы и не дошел до последнего элемента в списке ELS, чем я занимаюсь? Я беру следующий элемент из списка кандидатов на генератор, беру все его степени. Здесь у меня получается такая штука. Получаются пары, список пар, где первая пара это n, а второй элемент это a в степени n. Дальше. Done это все ключи в ассоциации Decompose. То, что мне уже удалось разложить на произведение тех элементов, которые уже были рассмотрены. Что я делаю дальше? Я беру все возможные пары какой-то степени нового генератора А и какого-то числа, для которого я уже знаю декомпозицию. У меня получается P это какая-то степень А Pn это n, в которое было возведено число А. Ну, правильнее говорить, элемент группы А. А D это число, для которого я уже знаю декомпозицию. И вот я беру произведение D на P, смотрю, если оно в таблице декомпозиции, если его там нет, то выполняю два действия. А именно, записываю результат декомпозиции B. Это декомпозиция элемента D и еще А в степени n. И записываю, что я использовал А как степень Pn. Ну, делаю еще плюс 1. Окей. И в конце цикла while я увеличиваю и на единицу. Таким образом, в конце у меня есть ассоциация Decompose, ассоциация Base, где каждому генератору сопоставляется максимальная степень, в которой он был использован, плюс 1. И успех или неуспех декомпозиции. Ладно. Так. Тройка делит число 48, поэтому это неудачный способ. Вот как выглядит выдача функции gPowers.
для множества элементов взаимопростых с 48. Ну, давайте посмотрим какой-нибудь другой пример. Например, возьмем таблицу умножения взаимопростых элементов с числом 25 и увидим, что эта группа раскладывается в одну циклическую группу размера 20, и генератором является один элемент 2. При этом можно было бы взять элементы 11, 13 и разложить эту группу на сумму прямую двух групп размера 5 и 4. Дальше мы убедимся, что на самом деле циклическая группа размера 20 может быть разложена на произведение двух циклических групп. Здесь вот, когда я написал, что надо сделать по дефолту, когда список else не дан, написал следующую штуку. Возьмем все элементы, которые есть в нашей группе, и кроме единицы, и возьмем такие пары. Длина списка powers со знаком минус и сам этот элемент. И упорядочим эти элементы, ну, по сути дела, по убыванию длины списка gPowers. То есть вначале мы будем брать в качестве кандидатов на генератор элементы, у которых массив gPowers максимального размера. А потом будем брать элементы с меньшим значением длины gPowers. Вот такая вот простая идея. Для случая, когда список генераторов не указан явно человеком. Окей, давайте посмотрим результат факторизации для всех наших множеств взаимопростых элементов Zn, где n прибегает значение от 2 до 80. То есть вот так вот мы берем n, это первый столбец. Дальше мы вычисляем длину списка элементов взаимопростых с n. И дальше я пишу, что получилось в итоге. Я беру только второй элемент из результата Factorize, а там у меня записаны генераторы. Список генераторов с их степенями. Так вот, values означает, мне не важно, какие там генераторы, мне интересуют только степени, которые получились у этих генераторов. И вот какой список получается. Это некоторый результат. Достаточно фундаментальный результат. Правильный. Он представлен в Википедии. Это называется, как же это называется? Разложение на циклические группы Z по NZ с операцией умножения. Вот. То есть мы только что получили википедийный результат. Для 80 мы имеем 32 элемента, которые взаимопросты с числом 80. И мы разложили эту абелевую группу на произведение трех простых циклических групп. Потому что выделение трех образующих в конечной абелевой группе, это означает ее разложение на три независимые компоненты. Вот, мы здесь видим именно такой результат. C2, C4, C4. C и T означает циклическую группу размера I. Здесь показаны, какие надо брать образующие. Но это нам уже не важно. В этой таблице интересно отдельно посмотреть на простые элементы. И мы здесь обнаруживаем, что для простых чисел n, это и есть как раз поля fp, множество ненулевых элементов, которых p минус 1 штука, они все могут быть представлены как степень какого-то одного числа. Здесь везде получается какой-то образующий элемент 1, и его степень как раз равна порядку группы. Это наше первое предположение, недоказанное. В полях fp мультипликативная группа циклична. Всегда есть элемент, степени которого пробегают все элементы, равные нулю. Следующий пункт. Я тут выбрал
степени простых чисел. Что я здесь вижу? Я вижу, что для степеней двойки получаются ответы, состоящие из двух элементов. То есть мультипликативная группа по модулю 32 раскладывается на прямое произведение или прямую сумму двух циклических групп размера 2 и 8. Хорошо. Давайте отдельно посмотрим степени простых чисел, которые не степени двойки. Для них, похоже, такой же ответ, как и для простых чисел. То есть группа получается циклической. Здесь я внезапно решил почему-то напомнить, что группа по умножению в поле f25 не то же самое, что и группа умножения по модулю 25. Хотя бы потому, что здесь 24 элемента, не равных нулю, а здесь получается 20 элементов, взаимопростых с числом 25. Это разные объекты. Здесь я отдельно взял степени двойки. Ну и это как бы наша гипотеза номер, не знаю, сколько, 4. Хорошо. Все это недоказанные гипотезы, но мы это обнаружили, экспериментально обнаружили. Теперь мы понимаем, что нам нужно доказывать. И интересный еще вопрос, который я тут себе задаю. А можно ли получить произведение 4 групп? Ответ – да, можно. Например, вот число 1155 равное вот этому произведению 4 простых чисел. Вот. По модулю этого числа получается группа, равная произведению 4 циклических групп. Хорошо. Давайте проверим еще наше расширение конечных групп. Я собираюсь использовать ту же самую функцию factorize групп. Давайте посмотрим. И здесь я определил все многочлены степени deg-1 от переменной x в поле fp с коэффициентами из поля fp. А здесь, значит, я написал функцию, которая получает таблицу умножения в этом расширении конечного поля. Сгенерировал таблицу умножения в поле многочленов по модулю x в квадрате плюс 2 с коэффициентами из f5. И попросил сделать factorize группу. Он говорит, есть один элемент 1 плюс x, степени которого пробегают все 24 элемента ненулевых поля f25. А для семерки получается то же самое. Находится один элемент, степень которого пробегает 48 элементов. Для 11. Так, сначала просто factorize. Тут тоже находится один элемент. Если мы сами зададим руками какие-то элементы, например, x и 1 плюс x, то не получается покрыть все. А вот так уже получается. То есть мы как бы можем эту группу разложить на прямое произведение 3 групп, порядков 4, 10 и 3. И получить в итоге в произведении 4 на 3 на 10 120. Но на самом деле все это раскладывается в одну циклическую группу размера 120. Окей. Кубические расширения. Тоже ответ утвердительный. Это поле имеет ненулевые элементы, представляющие собой циклическую группу по умножению. Еще одна попытка. Снова правда. На этот раз для поля 2. И для поля размерности 4. Тоже хорошо. Всего 81 элемент,
а порядок этого элемента 80. Это я тут попытался проверить, факторизуется ли этот многочлен, но на самом деле это неправильная проверка. Вполне возможно, ну, вот после такой проверки могло бы оказаться так, что все-таки этот многочлен раскладывается в произведение двух неразложимых квадратных трехчленов. И еще одна проверка. Вторая из групп. Тут тоже успех. Короче говоря, у нас сейчас есть гипотеза, что в любом конечном поле группа по умножению, Абелева группа по умножению, это циклическая группа. Следующая часть. Я это предположение ниже докажу. Но давайте пока подумаем, как можно было бы реализовать в математике Абелевые группы. Идея такая. Давайте их реализуем как формальные суммы. Математика предоставляет все возможности для символьных операций. Мы элементами будем рассматривать какие-то суммы формальные. И на этих суммах зададим какие-то законы. Сейчас я поясню. Будем рассматривать элементы, например, такого вида. У меня будут кусочки вида z. Дальше здесь нечто уникальное. И второй аргумент это то, по какому модулю надо рассматривать коэффициент перед этой штукой. То есть перед z квадратной скобочки стоит коэффициент, который принадлежит полю, не полю, а он принадлежит zn, где n это второй аргумент. И что я здесь описываю? Правило. Когда я встречаю a умножить на z, я беру и a рассматриваю по модулю k. Ну, такое правило задал. И с помощью этого правила, по сути дела, и реализовал Абелевы группы любые в математике. Давайте поясню. Z-Elements генерирует все элементы Абелевой группы, равные произведению двух циклических групп размера 2 и 3. И элементы этой группы это самые разные комбинации вот этих двух штук с коэффициентами из Z2 и Z3. Ну вот здесь мы подошли к самой важной лемме для того, чтобы отклассифицировать Абелевы группы. Утверждается, что Абелева группа, построенная как прямое произведение двух циклических групп А, Б, равняется эквивалентно по структуре циклической группе размера А умножить на Б, если А и Б взаимопросты. Как это доказывается? И что означает этот значок? Этот значок означает изоморфизм. Он означает следующее. Если мы возьмем таблицу умножения из одной группы, точнее не так, если мы придумаем взаимооднозначное соответствие между элементами этой группы и этой группы, такое, что если мы возьмем таблицу умножения из этой группы и заменим в ней элементы согласно этому отображению, то у нас получится таблица умножения из этой группы. Ну, правда, там надо еще, возможно, переставить сами элементы. В общем, эти группы как бы совпадают с точностью до переобозначения. Вот что означает значок изоморфизма. Как мы будем доказывать изоморфизм этих двух групп для случая взаимопростых А и Б? Мы рассмотрим отображение, которое элемент 1zA плюс 1zB отображает в элемент 1zA умножить на B. Здесь мы как бы только для одного элемента описали, чему он соответствует. Вот эти два элемента друг другу соответствуют. А дальше нам нужно, чтобы это отображение было таким. Например, если мы два раза возьмем этот элемент, то он должен отображаться в элемент, который получается из этого элемента, взятого дважды. Уже в той второй группе. И так получается, что этот конкретный один мэппинг
для одного элемента порождает целиком весь мэппинг между этими двумя группами. Давайте я лучше задам сначала отображение в другую сторону, как вот отсюда переходить, как отсюда переходить сюда. Пусть у нас есть элемент n умножить на z, а умножить на b. Мы его будем отображать в элемент n по модулю a, zeta, плюс n по модулю b, zb. Это хорошее отображение, которое соблюдает операцию сложения. Ну, действительно, представьте себе два элемента n1 на zb и n2 на zb. Сложите их в уме. И у вас с другой стороны сложатся соответствующие им элементы, но уже в арифметике этой группы. Вот, это надо понимать. А какое отображение в другую сторону? Как оно описывается? Оно описывается таким образом. Мы найдем такие m и n, что a умножить на n, ну скажем так, минус b умножить на m дает 1. Такие m и n существуют. Когда a и b взаимопросты, мы можем несколько раз шагнуть a и несколько раз шагнуть b. Так вот, можно подобрать такое количество шагов, чтобы результаты вот этих двух шаганий, одно шагами a, другое шагами b, отличалось ровно на единицу. Это утверждение называется Bezoos Identity. Найдите его доказательства, сами докажите, как хотите. Но используя это identity, хорошо, я все-таки поставлю здесь плюс, имея в виду, что m отрицательно, можно сделать такой мэппинг в другую сторону. xa, xb, эти два коэффициента, у нас будут отображаться в коэффициент, получаемый из чисел n и m. Вот таким вот образом. Потому что an это на самом деле все равно, что 1 по модулю b. А bm это все равно, что 1 по модулю a. И поэтому, если мы вот от этого выражения возьмем остатки на a и на b, то мы получим как раз xa и xb. Поэтому вот этот вот мэппинг как раз обратный данному мэппингу. Итак, мы получили два отображения. Оба отображения являются гомоморфизмами. Из этой группы в эту и из этой группы в эту. Это значит, что они изоморфны. Гомоморфизм – это отображение, которое соблюдает операцию. Что, значит, мы, по сути дела, доказали? Мы доказали, что вот эта группа эквивалентна вот этой группе. Но при этом эта вот группа не эквивалентна группе 4,3. Это важно понимать. В прямом произведении двух групп размера 2,2 нет элемента, который пробежал бы все элементы этой группы, когда мы будем его с собой складывать. То есть здесь это вот утверждение стоит не случайно. Bezoos Identity верно только для A, B взаимопростых. Ладно, давайте запишем таблицу, на этот раз сложения. На этот раз у нас операция групповая, это операция сложения. И факторизуем. И получим, что она факторизуется на две части, как мы ее и строили. А если мы возьмем таблицу по модулю 9, то она скажет, это циклическая группа размера 9. Вот. И ее нельзя развалить на прямое произведение групп размера 3. И, например, для группы 6,2, состоящей из произведения двух циклических групп размера 6,2, он находит вот такие вот образующие. Мы написали не совсем идеальный код, который факторизует. Он не обязательно ищет независимые генераторы, которые действительно не зависят друг от друга. Не зависят, в данном случае очень просто формулируется. В генераторах
в идеале не должно быть совпадающих образующих. А тут получается, что образующее Z6 присутствует в первом генераторе и во втором. Но на самом деле можно было бы руками ему подсказать и сказать: проверь, пожалуйста, можно ли факторизовать эту группу с помощью этих двух независимых образующих. Он говорит: да, конечно, можно. Ну ладно, это все на самом деле немножко детский сад какой-то. Хорошо. Теперь про каноничные формы. Мы с вами выше, по сути дела, доказали, что можно делать замены. И в этом вот списке порядков циклических групп схлопывать два элемента АБ в один. А умножить на Б, если А и Б взаимопросты. Ну и еще, конечно же, вы можете переставлять этот список как угодно. И такая тренировочная задачка-игра. Докажите, что с помощью таких игр вы можете из любого набора чисел получить набор, состоящий исключительно из элементов, равных πit на e в степени it, где πit это простое число, а eit это число 1, 2, 3, какое-то положительное целое число. Если вы это докажете, то вы докажете фундаментальную теорему о конечных абелевых группах. О том, что вы можете любую конечную абелевую группу разложить в прямую сумму znit, где nit это степень простого числа. И вторая есть каноническая форма. Тут почитайте, что здесь написано на английском языке. Первая каноническая форма – это разложение в сумму zk, где k степени простых чисел. И вторая каноническая форма, где k делят друг друга. k1 делит k2, k2 делит k3 и так далее. Ну, смотрите, как все приводится ко второй канонической форме на примере. Пусть у нас есть набор чисел. 5 на 3 в третьей, 5 в четвертой на 3, 3 в квадрате и 3. Первое, что мы делаем, это разваливаем это произведение на пару чисел. И вот это произведение на пару чисел. Затем берем сначала степени пятерки, а потом степени тройки. Иногда степени здесь могут повторяться. Далее мы берем самую старшую степень пятерки и самую старшую степень тройки. Умножаем их. Получили 5 в четвертой на 3 в третьей. Берем следующую степень пятерки и следующую степень тройки. 5 на 3 во второй. Ну и дальше берем то, что осталось. И дальше рассматриваем эту последовательность в другом порядке. Переставляем. И у нас получается 3 делит 3, делит 5 на 3 в квадрате и делит 5 в четвертой на 3 в третьей. Для некоторых задачек важна именно такая каноническая форма записи абелевой группы. Хорошо. Следующий пункт, которого, наверное, вы все ждете. Доказательство. Доказательство цикличности абелевой группы по умножению в конечных полях. Давайте построим таблицу степеней а в степени n. Для этого есть в математике Power Mode. И отметим в таблице степеней единички. Значит, вот эта таблица. Вверху стоит число а, здесь стоит число n. В самой таблице стоят числа а в степени n по модулю p. И суть утверждения, что эта группа циклична, заключается в том, что есть элементы, степени которых прибегают все числа, не равные нулю. Это означает, что есть такие столбцы, где единичка не встречается посерединке, где единичка есть только в строчке со степенью 0 и в строчке со степенью p-1. То, что а в степени p-1 дает 1 по модулю p, это малая теорема Ферма. Давайте, в принципе, займемся уравнением x в степени n равно 1. Видно, как эти единички разбросаны, что есть решение x в степени n для самых разных n. Ну, понятное дело, что есть всегда решение a равно 1,
И решение а равняется минус 1, в данном случае 12. Это тоже решение, когда n четное. Но есть, например, такие строчки, в которых вообще единички не встречаются. То есть x в степени 7 равно 1 не имеет решения в поле f13, кроме x равно 1. Хорошо. Интересно. Кажется, понятно, почему это так. Почему для строчки 5 и для строчки 7 в принципе нет единичек. Смотрите, давайте возьмем а в степени n, где n прибегает целые числа. Даже лучше вот обведем числа, которые равны единичке надежно. А в 12 надежно равно единице, а в 24, а в 36. Согласно малой теореме Ферма, эти вот обведенные степени равны единице. Далее давайте возьмем 5. А в степени 5. Предположим, что а в степени 5 равно 1. Тогда а в степени 10 равно 1. А в степени 15 равно 1. А в степени 20. А в степени 25. Стоп. А в степени 25 равно 1. И а в степени 24 равно 1. Значит, их отношение равно 1. Значит, а равно 1. Поэтому не может быть такого, что а в степени 5 было равно единице для а не равное 1. То же самое для семерки. 7, 14 и так далее. Добегаем до какого числа? 49. 49 и 48 отличаются на единицу. Ну, это та же самая Bezout Identity. Когда у вас есть два числа взаимопростых, то вы можете, шагая одним и шагая другим, получить числа, отличающиеся на единицу. Это значит, что если n взаимопросто с p-1, то x в степени n равно 1 в принципе не имеет решения, кроме x равно 1. Хорошо. Когда у нас степень такова, что она делит p-1, решение есть. Отличное от единицы. X в степени 5 только 1, а x в степени 4, x в степени 3 больше решений. Хорошо. Давайте посмотрим для всех делителей числа p-1. Это вот p-1 здесь написано, а это p. Сколько получается решений для числа d, которое прибегает делители числа 12? Ну вот я 3 раза попробовал, и все время получается ответ, который сложно не увидеть. X в степени d равно 1 имеет d решений. d, а тут написано length от количества решений. Мы это экспериментально обнаружили. И давайте докажем. Чтобы доказать, нам нужно ввести следующее определение. Назовем решение собственным, если оно не унаследовано от меньших степеней. Уравнение x в степени 6 равно 1 имеет сколько-то решений? 6 решений. И часть из этих решений унаследованы от x в степени 3 равно 1, от x в степени 2 равно 1 и от x в степени 1 равно 1. Давайте свои решения, которые вот новенькие появились, отличные от решений этих, назовем собственными, и пусть их количество обозначается буквочкой psi. Ну, тут лучше даже писать psi от p. Но я забыл это сделать. У нас же может быть зависимость от p. И верно, видимо, такое тождество. Чтобы получить все решения для x в степени d равно 1, надо просуммировать по делителям d функцию psi. И это, видимо, равно d, судя по нашему экспериментальному анализу. Хорошо, интересно. Это тождество, сумма по делителям равно d, верно для всемирно известной функции φ от d. Φ это количество взаимопростых чисел с d. Поэтому у нас сразу же возникает подозрение, что psi равно φ функции Эйлера.
Поясняю. Есть значит, взаимопростые числа с n. Сделаем функцию coprimes от n. Длина этого списка и есть функция Эйлера-Фи. Когда число n простое, это p-1. Так вот, известно, что для функции Эйлера-Фи, если мы возьмем сумму φ от d для делителей числа d, то мы получим d. И нам нужно доказать вот это вот утверждение, что psi, количество решений собственных для x в степени d равно 1, совпадает с функцией Эйлера-Фи. Но вначале давайте докажем это тождество. Оно доказывается очень просто. Рассматриваем все числа вида и разделить на n для любого n. И понимаем, что количество чисел, которые здесь получаются после сокращения дробей, количество чисел с знаменателем 6 это φ от 6, количество чисел с знаменателем 12 это φ от 12, и совершенно естественно тогда становится, что сумма по всем знаменателям дает количество чисел в этом списке. А количество чисел в этом списке это n. Вот как бы демонстрации. То есть это тождество не более чем группировка чисел и разделить на n по знаменателям после сокращения общих множителей делителя, числителя и знаменателя. Вот первое значение функции φ. И эта запись и означает, по сути дела, 4 числа со знаменателем 12, 2 числа со знаменателем 6, 2 числа со знаменателем 4 и так далее. Угу. Еще раз посмотрим на таблицу степеней. На этот раз я добавил единицу. И мы здесь видим для шестерки, например, 6 обведенных ячеек. Это означает, что x в степени 6 равно 1 имеет 6 решений. Одно из них наследуется от x в степени 1 равно 1. Вот это вот наследуется от x в степени 3 равно 1. Это собственное решение. Это тоже собственное решение. А это унаследовано от x квадрат равно 1. Доказательства. Итак, все-таки добрались до доказательства. Мы до этого просто трогали руками, смотрели и накапливали экспериментальный опыт, а сейчас доказательства. Введем понятие порядок элемента А. Это такое минимальное k, что А в степени k равно 1. Количество элементов порядка d это и есть psi от d. Что мы имеем? Psi p от b равно нулю, если b взаимопросто с p-1. Это то, что мы доказали в самом начале. Шагая с шагом b и шагая с шагом p-1. Угу. Дальше. По построению сумма всех значений psi для 1, 2, 3 и так далее p-1 должно давать p-1. Элементы порядка 1, элементы порядка 2, элементы порядка 3, элементы порядка p-1. Всех элементов p-1 штука, поэтому верно это тождество. Но в этой сумме некоторые слагаемые равны нулю согласно пункту 1. Поэтому остаются только элементы, которые не взаимопросты с p-1. Более того, в этой сумме могут быть не равны нулю только те элементы, которые равны делителям числа p-1. Так, это я оставляю на самостоятельное обдумывание.
Короче говоря, верно вот это тождество. В этой сумме нужно брать только делители числа p-1. И третий пункт. Если какой-то элемент в этой сумме больше нуля, то на самом деле он равен φ от d. Доказательство. Пусть какой-то элемент в этой сумме больше нуля. То есть элемент порядка d. То есть можем записать вот такое множество. 1, а квадрат и так далее, взяв вот этот элемент порядка d. Эти d-элемента, кстати, являются решениями уравнения x в степени d равно 1. И, кстати, среди этих элементов есть элементы вот такие вот. А1, АР1, АР2, где r и t это взаимопростые числа с d. Если мы рассмотрим, скажем, АР1, то это тоже элемент порядка d. Потому что его степени будут пробегать все степени числа а. Это опять безу identity. Так, что еще надо сказать здесь? Все эти элементы различны, конечно же. Если бы здесь были повторения, то, ну, например, пусть а2 равняется а в степени 6. Тогда а в степени 6 мы делим а в степени 2 и получаем а в степени 4. И если а в степени 2 равняется а в степени 6, то мы получаем, что а в степени 4 равно единице. А это не так. У нас только а в степени d должно быть равно единице. Уравнение x в степени d равно 1 имеет эти вот d различных корней. То есть полином x в степени d минус 1 раскладывается на произведение скобок вида x минус x и t, где x и t это как раз числа из этого списка. Многочлен степени d может иметь не более чем d различных корней. Короче, не может найтись элемент b, отличный от вот этих элементов, который тоже имел бы порядок d. Если он есть и имеет порядок d, тогда у нас есть дополнительное решение. Тут могут быть какие-то пересечения с этим списком, но если сам элемент b отличается от всех этих элементов, то он отличается вообще от всех этих элементов, и объединение этих двух списков дает множество размера более чем d. И у нас получается, что у уравнения x в степени d равно 1 более чем d решений. А это запрещено в конечных полях. В итоге из третьего пункта и из пункта 2 мы получаем то, что нам нужно доказать. Слагаемые в этой сумме равны либо нулю, либо φ. Других вариантов нет. При этом, когда они все равны φ, мы получаем тождество. А если хотя бы одно из них равно нулю, то левая часть становится меньше, чем правая. Итога. Что взять с собой? Мы с вами рассмотрели операцию умножения в конечных полях fp. И рассмотрели уравнение x в степени d равно 1. И доказали, что у этого уравнения в точности φ от d собственных решений. Ну или лучше, более правильными терминами, есть φ от d элементов порядка d. В том числе есть элементы порядка p-1. Их φ от π-1 штук. Это число больше нуля. Ну, вообще, функция φ для любого числа больше нуля. Поэтому у нас есть элементы порядка p-1. Эти элементы называются примитивными корнями поля fp. Таким образом, из второго пункта следует третий пункт. Поле fp, если мы рассмотрим элементы, неравные нулю по умножению, дает нам циклическую группу. Чтобы доказать это утверждение для конечных полей порядка p в степени k больше, чем 1, нам нужно доказать малую теорему Ферма для конечных полей. То, что x в степени порядок поля равно x. Для любых чисел в
в поле fp в степени k. Это доказывается аналогичным образом. Рассмотрим таблицу умножения, выкинем из нее 0 и рассмотрим строчку для элемента x. Перемножим все элементы в таблицу умножения в строчке x. Подумаем немножко и получим как раз малую теорему Ферма. Так, вот арифметику по модулю n, где n не просто, мы с вами не обсудили никак. Но зато мы с вами получили две канонические формы для абелевых групп. Конечные поля раскладываются в прямую сумму или прямое произведение конечных циклических абелевых групп. Но если у вас абелева группа бесконечна, то надо добавить сумму какого-то количества копий группы Z. Всем удачи, пока.